Всем привет! Сегодня я вам расскажу, как устанавливать Git на Windows. Собственно говоря, делается это просто. Берем, открываем любой поисковик и пишем download Git. Заходим по первой же ссылочке. Клацаем download for Windows. Здесь можно run, save, неважно. Скачивается наш Git, он занимает 137 метров, не так уж и много. И он запустится сейчас. Нажимаем «Да». Next. Куда хотим установить. Здесь можно все по умолчанию. Next, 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 install. И у нас устанавливается наш Git. Как видите, ничего сложного. В основном все настройки по умолчанию. Давай, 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 заканчиваем. Вот и все. Можно снять. Окей. Закрываем все это. Открываем нашу консольку CMD. И пишем git version. С двумя крышками. Ну, пожалуйста, версия 2.13, последняя на сегодняшний день под Windows установлена. Дальше будем с вами изучать, как пользоваться нашим гитом. Ну, а на сегодня все. Спасибо всем за внимание. Подписывайтесь.